Здравствуйте, друзья! Вы на канале Мото47, с вами Сергей. Скажите мне, бывала ли у вас такая вещь, что вы покупаете новые карбюраторы, ставите пикар, самые дорогие, ставите электронное зажигание, не работает. Пытаетесь менять цилиндропоршневую группу, все, поменяли, цилиндры, поршни, все собрали, все равно не работает. Да что же ему надо-то, этому мотоциклу? И вот, друзья, именно сегодня у меня как раз такой мотоцикл находится в мастерской. Его владелец уже опустил руки, чего только он с ним не делал, уже все, в общем-то, поменял. Ну, осталось только новый мотоцикл, в общем-то, купить. Вот, собственно говоря, ко мне он обратился, попал ко мне в итоге. В общем, нужно провести диагностику, узнать, что же там, наконец, в моторе стучит, почему он вообще не едет никак. И не заводится, ничего с ним никак не сделать. Собственно говоря, вот, знакомьтесь, мотоцикл Днепр. Предлагаю продолжить проверку настроек с регулировки зажигания. Я выставил ВМТ. Видите, написано ВМТ. Предлагаю отметить текущее положение. Оп. Итак, зажигание у нас получилось чуть-чуть попозже. Ну, я думаю, это не принципиально. Вряд ли это сильно влияло на запуск. Ну что ж, продолжим с регулировки клапанов. Значит, сейчас у нас стоит верхняя мертвая точка. С этой стороны клапана у нас ослаблены, а с той стороны они у нас, соответственно, выжаты, да, то есть тут идет продувка с этой стороны, тут у нас ничего не крутится, все зажато. Значит, сейчас мы с этой стороны регулируем клапаны, проверяем регулировочку. Что мы тут видим? Мы видим, что выпускной клапан у нас слабоват, сюда он десятка заходит легко, а наверное даже и двадцатка зайдет в зазорчик. Нет, двадцатка не идет, пятнашка идет. Вот, где-то 15 соток здесь зазорчик. То есть он в 2 раза больше, чем допустимый. Значит, а на что у нас на впуске? А на впуске видим, что штанга крутится, но при этом зазора не прощупывается. Даже, видите, щуп 5 соток сюда не помещается. Вот, напомню, на впуске на Днепре должен быть 5 соток зазор, а на выпуске 7. Соответственно, здесь зазоры у нас не в норме. То есть здесь зазор слишком маленький. Вот, несмотря на то, что штанга крутится, зазора этого явно мало для нормальной работы мотора. Несмотря на то, что есть несколько мнений, ряд мнений, да, что это нормальная настройка, я эту настройку нормальной не считаю. И сейчас объясню. Все-таки завод-изготовителя, он не зря придумал вот эти тепловые зазоры. Если говорят 5 соток, то именно 5 соток здесь и должно быть. Значит, друзья, дело тут все в том, что клапан в направляющий имеет небольшой ход. Да, то есть там есть тепловой зазор между направляющей втулкой и клапаном. Поэтому клапан в любом случае вот в этом месте может отклоняться влево или вправо, например. Да? При этом он может выглядеть вот так вот. Ну, это я утрированно, конечно. Да? Он может быть выглядеть вот так, а может выглядеть вот так вот. Да? Его стержень. Ну, как бы он наклон в сторону имеет. Вот. А если вы, соответственно, сделаете коромысло прям вот в упор тут подведете к стеблю клапана, то есть у вас получается штанга будет крутиться, да, но при этом зазора нет. И в момент, когда у вас происходит перекос клапана, даже несущественный, даже очень маленький, но все равно вот этим вот концом клапан упирается в коромысло, и в общем получается так, что он не до конца, в общем-то, закрывается седлом, то есть не до конца закрывает
отверстие в седло закрывает не до конца. Соответственно, это приводит к быстрому износу, во-первых, клапана, потому что фаски рабочие покрываются нагаром, покрываются кавернами, раковинами, клапан перегревается из-за того, что он не до конца закрывается, греется там до красна, соответственно. Вся система работает некорректно. Выражается это в том, что, например, мой Днепр, если там сделать без зазоров, да, то есть тяга крутится, но зазоров нет, я свой Днепр хрен заведу, он очень хреново будет заводиться в таком состоянии, я уже пробовал. Вот, соответственно, откинул эту идею. То есть пусть лучше клапана стучат, хер с ними, это нормальная работа двигателя, по крайней мере нормальный звук для Днепра, я уже к нему привык, и он замечательно работает, замечательно заводится, прекрасно тянет, когда у него хорошие правильные зазоры. То есть когда здесь 5 соточек у нас на впуске и 7 соточек на выпуске, Днепр, ну прям чувствуется, что мотору хорошо, да, то есть он отлично заводится. Этого цоканья там на холодную я не слышу, когда двигатель разогревается, да, он начинает немножко там цокотать этими клапанами, да и пес-то с ним, пусть он работает. Не мешайте механизму работать, как бы это его штатный звук, и ради того, чтобы уменьшить звук, уменьшать тепловой зазор в клапанах, я считаю это неправильным, то есть, да. Тем более, чем у вас более разбитые направляющие втулки, чем больше там клапан имеет вот этот вот хождение, значит, тем вот эта ситуация усугубляется, да, то есть если там еще после ремонта все более-менее, то тут отклонений меньше, но и все равно. Поэтому, друзья, рекомендую ставить именно такие зазоры, какие должны быть. С ними у вас возможно чуть-чуть будет лучше слышно механизм ГРМ клапана, но зато у вас всегда будет мотоцикл заводиться и дольше будут работать сами клапаны, сами седла и, в общем, весь механизм ГРМ в целом. Значит, слева мы все настроили, теперь делаем оборот на 360. Угу. И будем уже настраивать с другой стороны. Ну, с этой стороны зазор чуть-чуть великоват. Десятка проходит у нас свободно. Вот, так что надо сделать чуть-чуть поменьше. Ну, как бы это уже на запуск не влияет. То есть они могут быть больше, это точно запуску, плохому запуску не способствует, только наоборот хорошему. Вот, ну, чтобы все было как положено, сейчас зазорчик здесь уменьшим. Ну вот мы убедились, что с тепловыми зазорами на клапанах у нас порядок. Теперь давайте выкрутим ручку газа до отказа, чтобы не было сопротивления на воздушных заслонках. И попробуем замерить компрессию. Вполне с этой стороны. Я увидел 7. Я увидел 7 очков. Вполне. Давайте посмотрим с другой стороны. Ну, с этой стороны тоже 7. В общем, все в порядке у нас с компрессией. Давайте проверим искру. А есть ли у нас искра? Так, подаем напряжение, крутим. Ну, искра есть, худо-бедно совиковская катушка справляется. Хотя, конечно, катушки эти не очень-то хорошие. Обычно я ставлю газелевскую, она гораздо лучше искру дает. Но суть до дела не меняет. Искра есть, пробуем заводить. Ну что, друзья, попробуем запустить этого монстра и посмотреть, что из этого получится. Стенд готов. Подаем топливо. О, потекло. Пробуем. Все. А начало было такое хорошее.
прям вообще мертво, глухо. То есть он сначала как-то схватывал, а сейчас вообще ничего. Тишина. Интересное кино. Давайте смотреть дальше. Да, прежде чем ставить новые свечи, давайте, друзья, мы с вами немножко добавим топлива. Оп, мы чуть-чуть добавили топлива в камеру сгорания. Для того, чтобы понять, если вдруг он сейчас у нас запустится, а потом заглохнет, значит, есть вероятность, что проблема не в искрах, не в зажигании, а в карбюраторах. Что-то там от долгого стояния закисло, залипло, и топливо не поступает. Соответственно, сейчас посмотрим с новыми свечками, будет ли он схватывать сразу. Ну, а дальше уже посмотрим, как пойдет. Что у нас будет? Ой, и все. И на этом все, господа. Плюнул огнем в меня. Мертвечина. Да, друзья, разбираем карбюраторы, чистим, потому что что-то с ними не то, явно. Ну, в общем-то, сильно много грязи я там не нашел никакой. Единственное, что там был очень старый, желтый, маслянистый бензин. При этом, ну, достаточно чисто там внутри. Сейчас мы все это еще промоем, продуем. 10 атмосфер. Очень хорошо все прочищает и продувает. Так, здесь потекло. Здесь тоже потекло. Все, топливо есть. Погнали. Немного задышал, заработал. Зенит, правда, по черному, странно, новая поршневая. Хотя, может быть, бензина я налил в него много, наверное. Да масло натекло. Но я никаких стуков не слышу. Мотор тихо работает. Маслом брызжет, будь здоров. Хорошо. Установил генератор на место. Удостоверился, что есть тепловой зазор за крыльчатку. Видите, тянем и слышим стук небольшой. Значит, все окей. Причем проворачиваем кикстартер и в разных положениях смотрим. Потому что шестерня бывает кривая. Соответственно, в каком-то положении зазор есть, а в каком-то нет. Значит, убеждаемся, что во всех положениях есть небольшой тепловой зазорчик. Без фанатизма, ну такой 5-6 соточек может быть вполне достаточно. Вот так. Ну что, генератор поставили на место. Теперь снова заводим, убеждаемся, что шумов, стуков не появилось. И прогреваем двигатель, настраиваем карбюраторы. Отстучит-то, оказывается, генератор. Пока генератора нету, у нас ничего не стучит, правильно?
Так что не зря я мотор снимал. Такая вот беда, значит, с ним. Сейчас попробуем другой генератор. Так, генератор я поменял. Давайте попробуем снова завести. Отступ-то все равно есть. Еще какой. Похоже, все-таки что-то не то с шестернями привода ГРМ. Надо разбирать, снимать гусятницу и смотреть, что там. Бедолага. Тяжко ему, конечно, жить на свете. Ну что ж, да, мотор непростой. Есть сюрпризы и подвохи. Снимаю. Опа. Ну вот, друзья, разобрал, снял переднюю крышку. И ничего не понял. Ничего абсолютно. Просто ума не приложу, в чем тут может быть причина. Ничего не понятно. Все шестеренки в идеальном состоянии. То есть, ну вот есть небольшой люфтец, шестеренка генератора. Это нормально. Шестерня распредвала целая. Никаких сложностей, никаких тут трещин, ничего нету. Все хорошо. Меточки совпадают. Все четко. Оп. Есть небольшой тепловой зазор. Ну, скажем так, он очень маленький. Очень-очень маленький. Я бы сказал, что его практически нет. И еще что меня как бы напрягает, что в разных положениях, как бы, то есть если ее провернуть немножко, то есть вот тут хоть что-то, хоть немножко, как-то там что-то ходит. Если чуть-чуть провернуть буквально на несколько зубов, то вот в таком положении теплового зазора нет уже абсолютно. То есть есть подозрение, что шестерня распредвала имеет биение. То есть вот и в каких-то местах теплового зазора нет вообще никакого. Значит, что еще? Шестерня коленвала тоже в нормальном абсолютно состоянии. Сколько там? 5-6 тысяч у мотоцикла пробег. Да я бы сказал, даже меньше. Все нормально здесь. Единственное, что напрягает, это вот такой конский люфт маслонасоса. То есть, если видно, давайте попробуем посмотреть поближе. О, видали? То есть там полностью убита посадка. Естественно, это потери, это износ. Я не знаю, как тут с масляным давлением. Конечно, по идее его надо втулить, но и вообще смотреть, что с маслонасосом. Потому что это ненормально, такой люфт. Пум-пум-пум. Так, друзья, нужна ваша помощь. Помощь экспертов, да. Кто сталкивался с такой проблемой, может быть, да. То есть без генератора мотор шепчет. Все, никаких проблем, все, ни стуков, ничего, все ровно работает. Стоит вкорячить генератор, начинает стучать, клинить и потихоньку глохнет, останавливается. То есть, короче, мотор тупо не работает с генератором. Вот такая вот беда. Так что, друзья, пишите в комментариях ваши мысли, будем вместе разбираться.
Ну и будет вторая часть, соответственно, в чем была беда. Так что буду очень признателен. Всех прочитаю, всем отвечу. Все, друзья, всем удачи, всем пока.